Ходишь, ты сам знаешь, десяточку давай. Десяточку, да. Ух ты, ёпта. Ебись! Значит, красавчик снял, ебать! Wow. Tại sao họ cho thay phải? Oh my god. Good. Oh shit. Was that the guy that went too fast?北七呢，跟你一样呢。哇，哎，曹家卫，对啊。好可怕。Країн жовтий, да? Ты чё, в отца ходишь, что ли? Ну так все. Ты ёбнутый, что ли, блядь?
Несколько сел оказались отрезаны от большой земли. Жертв нет, однако региону был нанесен значительный материальный ущерб. Водителю «шестерки», похоже, обойдется в копеечку. Как видно на кадрах, буквально доля секунды сыграла роковую роль. «Феррари» начинает движение на зеленый свет. В этот момент перекресток пытается проскочить отечественный автомобиль «шестерка». В результате ДТП получила значительные повреждения. Но куда обиднее, водителю дорогого вишневого «Феррари» мужчина не смог справиться с эмоциями и выскочил из машины, чтобы разобраться с лихачом на автовазе. Чем закончился конфликт, осталось за кадром.用心让老板有信心。2550-1333，2550-1333。哎，你有听过阿邦师集团吗？当然，它可是全台最大的精品拍卖商。Сейчас хорошо, я сейчас. Ёпта! Вот это да, передо мной. Z4 разбили только что передо мной. Как разворачивался перед